Я позвоню тебе в 5. В 5:15, если быть точнее. Ты прости, я неожиданной быть не хочу. Не хочу, да и в принципе не умею. Я позвоню тебе, пока темно. Чтобы голос звучал весомее. Чтобы кроме моих слов в окно больше никаких незнакомых. Я открою тебе секрет. О тебе и о себе. О душе и о листьях. Что ложились ко мне на плед и казались мне эгоистами. Я перестану ворчать. Перестану быть щедрой на искру. Я спокойным тоном тебе скажу. Как умирает счастье. Немыслимо быстро. Я позвоню тебе где-то 5:15, если быть точнее. В последний раз я откроюсь тебе. А потом я, конечно же, стану умнее.